Всем здравствуйте! Сегодня хочу предложить вам связать вот такого красивого осьминога. Как видите, он такой больших размеров, даже плохо помещается в камеру. Теперь я вам его покажу. Так, опускаем щупальцы. Так выглядит голова, щупальца. Показываю снизу. Каждый щупалец я связала другим цветом. И получилась такая, как радуга. Он такой яркий получается и красивый. Вяжем у этого осьминога, начинаем вязать его вот с верхней части. Вывязываем верхнюю часть основным цветом щупальца. Потом оставляем нить и вывязываем вот нижнюю часть и вывязываем нижнюю часть щупалец. И потом основным цветом соединяем эти две детали. И вывязываем дополнительную деталь головы. Она пришивная. Больше здесь нет никаких пришивных деталей. По сантиметрам, если от головы замерять, так, и до щупалец, то вот получается 28-29 сантиметров. Но длину щупалец можно регулировать самостоятельно. Если вы сделаете их длиннее, то значит игрушка будет тоже длиннее. У меня на эту игрушку ушло моток основного цвета, даже немного осталось, не весь моток. И немного брала вот дополнительных цветов. И давайте вместе с вами сейчас свяжем вот такую яркую красоту. Начинаем вязать глазки. Делаем кольцо амигуруми. В это кольцо ввязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В первом ряду 6 столбиков. Переходим на второй ряд. Во втором ряду провязываем 1 столбик, следующий прибавка. Так повторяем 3 раза. Столбик, прибавка, столбик и прибавка. Так получилось 9 столбиков во втором ряду. И получается вот такой глазик. У одного мы ниточку не отрезаем, у второго отрезаем. И теперь складываем эти два глазика вот так друг к другу и будем их связывать. 1, провязали вместе 1 столбик с накидом. Теперь провязываем второй столбик с накидом, без накида, и третий столбик. И вот получилось, мы так соединили два глазика. И теперь начинаем обвязывать по кругу. Один столбик, одели маркер. И так у нас получится 12 столбиков, так как мы по 3 столбика убрали. 1, 2, 3,
4, 5, 6. И теперь, чтобы здесь тоже не было дырочки, когда соединяем вот два глазика, я делаю накид из того столбика, где мы уже провязали столбик, и перехожу на второй глазик. И по этому глазику тоже провязываем 6 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Итак, в третьем ряду получилось 12 столбиков, и вот так соединились два глазика. Четвертый ряд. Снимаем маркер и тоже так делаем, чтобы не было здесь никаких дырочек. Вот соединяем ряд, первый столбик, вяжем один столбик, следующий прибавка. И так повторяем до конца ряда. Один столбик, прибавка. Таких 6 повторений. В конце четвертого ряда получится 18 столбиков. Пятый ряд, 2 столбика, 1, 2, и после 2 столбиков прибавка. Повторяем так 6 раз. В конце пятого ряда 24 столбика. Шестой ряд, 3 столбика, 1, 2, 3, прибавка. Повторили снова 6 раз. И так получается в конце шестого ряда 30 столбиков. Седьмой ряд тоже провязываем 30 столбиков без накида. Так довязываем их до конца ряда. Восьмой ряд, вяжем 4 столбика, 1, 2, 3, 4, и в следующий столбик прибавка. Так повторяем 6 раз, и в конце восьмого ряда будет 36 столбиков. Девятый ряд, вяжем 36 столбиков без изменения. Десятый ряд, вяжем 36 столбиков без изменения. Одиннадцатый ряд, вяжем 7 столбиков, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, убавка. Так повторяем 4 раза, и в конце 11 ряда 32 столбика. Начинаем вязать 12 ряд. В этом ряду вывязываем верхнюю часть щупалец. Вяжем 1 столбик без накида по туловищу. И теперь набираем цепочку из 34 воздушных петель. И вот набрали 34 воздушные петли. В третью воздушную петлю от крючка провязываем столбик с накидом. И так вяжем в каждую воздушную петлю по столбику с накидом. Всего получится 32 столбика с накидом. Довязываем их так до конца этой цепочки. Вот провязали 32 столбика с накидом. И в следующий столбик по туловищу провязываем столбик без накида. 1, 2,
и 3. Теперь 4. И снова из этого столбика набираем цепочку из 34 воздушных петель. Вот набрали цепочку. Это будет второй щупалец. И в третью воздушную петлю от крючка провязываем столбик с накидом. И снова так в каждую воздушную петлю ввязываем столбик с накидом. Всего таких столбиков получится 32. Вот провязали второй щупалец. Следующий столбик по туловищу провязываем столбик без накида. 1, 2, 3, 4. И после четвертого набираем цепочку из 34 воздушных петель. И так повторяем до конца ряда. Между каждым щупальцем получается вот 4 столбика без накида. И всего их должно получиться 8. И когда довязали вот последний щупалец, провязываем один столбик без накида, второй и третий. И вот что получается. Получилось у нас 8 щупалец. Сейчас покажу, пересчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Вот. Эту ниточку не отрезаем, в ней будем еще обвязывать. Берем другой цвет пряжи и начинаем вязать нижнюю часть. Делаем кольцо амигуруми. В это кольцо ввязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В первом ряду 6 столбиков без накида. Во втором ряду в каждый столбик предыдущего ряда вяжем по прибавке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Во втором ряду 12 столбиков. Третий ряд. Вяжем за заднюю стенку столбика в предыдущем ряду 12 столбиков. Вот за заднюю стенку. Довязываем так до конца ряда. Четвертый ряд. 1 столбик. Следующий прибавка. Так повторяем 6 раз. В конце четвертого ряда 18 столбиков. Пятый ряд. 2 столбика. 1, 2, прибавка. Повторяем 6 раз. В конце пятого ряда 24 столбика. Шестой ряд. 2 столбика. 1, 2, прибавка. Повторяем 8 раз. В конце шестого ряда 32 столбика. Седьмой ряд. Вывязываем нижнюю часть щупалец. Провязали 1 столбик без накида. Далее цепочка
из 34 воздушных петель. Вот набрали цепочку. Теперь в третью воздушную петлю от крючка провязываем столбик с накидом 1, в следующую воздушную петлю столбик с накидом 2, в следующую воздушную петлю провязываем 3 столбика с накидом с одной общей вершиной. И общая вершина. Теперь 3 столбика с накидом 1, 2, 3 и 3 столбика с накидом с одной общей вершиной. 1 столбик, из этой же петли вывязываем второй столбик с накидом и третий, и провязываем одну общую вершину. Еще 3 столбика с накидом 1, 2, 3 и из одной петли 3 столбика с накидом с одной общей вершиной. И так чередуем до конца ряда. Между столбиками, тремя столбиками с общей вершиной 3 столбика с накидом. И в конце, вот в последнюю воздушную петлю, ввязываем столбик с накидом. И всего получилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Там, где провязано 3 столбика с одной общей вершиной. И теперь вяжем 4 столбика без накида по туловищу. 1, 2, 3. Четвертый я вяжу не до конца. Я перехожу на другой цвет, так как каждый из щупалец я буду вязать другим цветом. Но основной цвет мы не отрезаем. И теперь набираем цепочку из воздушных петель вот другим цветом, 34 воздушные петли. И вот вывязали второй щупалец, и последний столбик с накидом довязываем не до конца, если вы вяжете разными цветами, как я. Берем основной цвет, завершаем основным цветом и провязываем снова 4 столбика без накида по туловищу. И снова четвертый не до конца, если вы вяжете так же, как я, разными цветами. Этот цвет отрезаем дополнительный и завязываем на 2 узелка. И вот так выглядит нижняя часть. Всего у нас получилось 8 щупалец. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И теперь берем верхнюю часть, нижнюю, и вот так складываем. Получается, эти сверху основной цвет, разноцветные будут снизу. И находим то место, где мы оставили основной цвет. И теперь будем обвязывать каждый щупалец вот так по кругу и соединять 2 детали. Получается, вот в каждый столбик 2 части соединяем, провязываем по столбику без накида.
Так будем обвязывать каждый из щупалец. Вот как получается. И вот так обвязали одну сторону. Дошли до закругления. Здесь провязываем один столбик без накида. Сюда же провязываем второй. Теперь вот за крайние столбики провязываем 2 столбика. И переходим на вторую сторону. Здесь тоже из одного столбика вывязываем 2 столбика, чтобы вязание не было здесь стянутым, то получается мы провязываем 3 столбика по 2, по прибавке. Получилось 3 прибавки. И вот довязали до конца. И теперь по основной части тоже обвязываем так столбиками без накида. И переходим на следующий щупалец и обвязываем точно так же. И когда осталось вот 2 недовязанные детали, наполняем наполнителем. Хорошо вот наполняем там, где глазки. Туловище тоже наполняем хорошо по сторонам. И далее продолжаем вязать. И еще вот такая деталь вот в нижней части, вот эту ямку такую вот оставляем, чтобы она не была выпуклой. И вот получилась такая основная деталь. Когда мы их все соединили, нижняя часть и верхняя часть. Сейчас сделаем утяжку для глаз. Вот по бокам я взяла пряжу джинс Ярнард. Так прокалываем, оставляем хвостик, выводим через один столбик. Вот. И теперь берем эти 2 хвостика и вот так стягиваем. И получается, вот видите, такие углубления. Завязали на 2 узелка и спрячем нитки вовнутрь изделия. И вот я приклеила глазки, они у меня 15 миллиметров. И теперь свяжем еще дополнительную часть головы. Берем основной цвет, делаем кольцо амигуруми. В это кольцо ввязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В первом ряду 6 столбиков без накида. Вяжем второй ряд. Во втором ряду в каждый столбик предыдущего ряда вяжем по прибавке. Так довязываем до конца ряда. И в конце второго ряда получится 12 столбиков. Третий ряд, 1 столбик, следующий прибавка. Повторяем 6 раз, в конце третьего ряда 18 столбиков. Четвертый ряд, 2 столбика и прибавка. Повторяем 6 раз, в конце четвертого ряда 24 столбика. Пятый ряд, 3 столбика, 1, 2, 3, прибавка.
Повторяем 6 раз, в конце 5-го ряда 30 столбиков. И по 30 столбиков вяжем с 6 по 9 ряд. 6, 7, 8, 9. Переходим на 10 ряд. Провязываем 3 столбика. 1, 2, 3. Убавка. Повторяем так 6 раз. И в конце 10 ряда 24 столбика. И еще 11 ряд я провязала 24 столбика, наполнила наполнителем и получился вот такой шарик. Теперь берем основную деталь, присоединяем. Можно взять булавки, приколоть булавками. Вот так. И теперь будем пришивать. Пришиваем вот за основную деталь. И теперь за дополнительную деталь, за столбики. Снова основная деталь. И дополнительная. И вот так пришиваем по кругу. И будет выглядеть вот таким образом. И вот пришили дополнительную деталь. И игрушка готова. Всем спасибо за внимание. До новых встреч!